так активно это все делай. И он такой, знаешь, позитивный и все такое, знаешь, мне как-то неудобно было, он говорит, ты знаешь, что-то, может, я не буду. Ну, я же такой весь был мотивированный, когда он меня спрашивал, хочу ли преподавать. А теперь думаю, вот, может, если не наберется людей достаточно, а типа мне и не нужно будет, ну, как бы ничего говорить, что я, мол, не хочу, а заодно будет передышка. Ну, да, тоже когда Андрей, в принципе, действительно, даже вот здесь как-то такая, конечно, зарплатами в этом смысле получше, но когда ты работаешь в индустрии, то Капля в это... море. Ни о чем.